Ой, привет, ребята. Тут выложу видео. У нас в пятницу такой ураган, был метель. Просто был ужас что-то. А эти выходные, субботу, воскресенье, вот стоит мороз. Под 30 градусов. Видите, солнышко красиво светит. На улицах никого, холодно. Так обидно выходные и никуда не сходить, не съездить. Потому что, очень некомфортная температура такая. Конечно, стараешься тепло одеваться, но это все равно все не то. Ой, побежала в магазинчик, сгоняю. Хоть маленечко размяться. А то иначе так сидение дома за компьютером убивает просто. Даже, мне кажется, спина начала уже болеть от этой неудобной позы. Так что вот. Такие у нас дела. Везде уже украшают. Все к Новому году елочки поставили. Охота было съездить посмотреть. В Томске там на Новособорный каток уже открыли. Ой, ну никак. С такими морозами даже. Еще эту недельку вроде как холодная будет стоять, а потом не знаю. Ну, такая у нас Сибирь. Что делать? Никуда от этого не деться. Знаете, вот такие вот сибирские дела. Ой, ребята, привет. Мы опять нас опять снег засыпал. Ой, вот так вот все метет. Я это ничего не вижу. Минус 24. И вот такой ураган поднялся. Еще и выпало кучу снега опять. Не пройти, не проехать. Ой, просто кошмар. Видите, что творится? Как можно? Вот так живем мы в Сибири. В этом году что-то нам прям везет, засыпает с ног до головы. Видите, что делается? Ужас, как метят. Так, куда бы мне пойти? Еще не знаю, где тропинки, чистые, не чистые. Я вот с такими препятствиями на работу продвигаюсь. Вот здесь еще что-то почистили, а вон там вам счастье. Как туда пройти? Вон вход. Вот такая наша нелегкая жизнь сибирская. Ну а здесь... здесь почистили, пойду здесь. Вот так. Видите, сколько снега выпало. Что уже за одну ночь столько нападало. Уже не знаем, куда от него деваться. Фух. Ну вот. Вот так у нас пока.